Здравствуйте, с вами компания Grand Камин, и сегодня я расскажу вам о настоящей инновации электрическом камине Dimplex OptiV2. OptiV2 – это не просто камин, это эффект настоящего живого огня с искрами, пылающими поленьями и мягким теплым светом. Все это благодаря уникальной технологии от Glen Dimplex. Здесь применяется LED-поверхность, которая создает невероятно реалистичный эффект искр, исчезающих в воздухе. Поверьте, это нужно видеть. Камин не требует дымохода, вентиляции или обслуживания. Вы просто устанавливаете его и наслаждаетесь атмосферой уюта. Он был создан для отелей, баров и ресторанов, но идеально впишется и в интерьер загородного дома или стильной городской квартиры. OptiV2 – это еще и безопасность. Нет дыма, нет пепла, нет открытого пламени. Только визуальное совершенство, управляемое с пульта. Вы сами выбираете яркость, температуру и настроение. А его элегантный черный корпус – универсальное решение для любого интерьера. Такой камин не просто дополняет обстановку, он становится ее сердцем. OptiV2 – это максимум уюта, минимум хлопот. С вами была компания Grand Камин. Тепло начинается